Ветрами сушится промокшая земля, и пару носится в засушливые зоны. Мороз при ветре не жилец мерзляк, свистит неслышно и в цветах трезвонит. Без ветра не было бы нужных опылений, волна, стоящая в пруду, скорее прокиснет. Тень туч не пронеслась бы в полдень летний, без ветра всюду перемены в числах. Откуда он, куда летит, зачем и почему? Нам кажется, что тайны эти разгадали. Но вот торнадо из пустынь самум и смерч с тайфуном из заморской дали. Мы ветер чувствуем и в трепетании плага, пыль поднимающего, застящего свет. О нем мы знаем скудно, а он вовсе рядом, а в комнате нам кажется, его и нет. Нас Библия, грозясь, предупредила о грозных ветрах, ересях, учениях. Евангелие свет, дым застил и сходило. Без веры положение людей плачевно. Информационный шквал жидовской прессы обуревает и туманит слабых. В мозгах завесу чуждую навесит, перевернет спокойные палаты. Господь напомнил о звучании ветра, что так же дело и с рождения свыше. Жизнь зарождается в глубинах царства смерти, и мы, оглохшие, впервые небо слышим. Смотри на трепет лепестков цветка и на прохладу пропотелых складках. В духовный смысл поторопись вникать, и станет в горести вдруг дивно сладко. Повеет Дух Святой на небо обещание. Осеменимся Библией, являя нашу суть. К нам ветер в паруса, на проповедь отчалим. До дальних стран нас волны донесут. 13 февраля 2009 года.